На первый взгляд может показаться, что это ведро с болтами. Но нет, посмотрите внимательнее. Это же Приора. Вы посмотрите сами. Это Приора. Почему я так негативно начал это видео, спросишь ты, зритель. И ведро с болтами было не потому, что она сыпется или что-то еще. Нет, в целом машина надежная. Но ее проблема заключается в том, что со временем начинает ужасно громыхать весь пластик в салоне. Вся обшивка, дверей, торпеда, да практически все в ней начинает греметь. И, как сказал в предыдущем видео в комментариях наш зритель, что салон-то у нее сам хороший. И пластик гремит не потому, что он плохой, а вся проблема заключается в его креплениях, в клипсах. И именно сегодня мы ими и займемся. Постараемся сделать салон чуточку тише, чтобы добиться комфортной поездки в автомобиле. И начнем мы, наверное, с самого простого, но самого проблемного места. Ведь многим уже известно, что самая большая проблема машин в кузове хэтчбэк – это крышка багажника. Да и в принципе многие универсалы тоже страдают данной проблемой, когда доносятся всевозможные скрипы, сверчки задней части автомобиля. И вот от этого всего мы постараемся максимально избавиться. Я не говорю, что проблема уйдет совсем, но мы приложим большие усилия. Для начала определимся по материалу, что нам будет нужно. Вибропласт, шумоизоляция, любой антискрип, обезжириватель. В качестве него я использовал White Spirit. Ну и строительный нож. Можно же, конечно, воспользоваться и канцелярским, если он у вас есть. Но строительный будет понадежнее. В общем-то и все. Приступаем. Первым делом нужно снять обшивку задних дверей. Здесь ничего не потребуется, только лишь нужно приложить небольшие усилия, и обшивка сама отпадет. Делать только это нужно аккуратно, чтобы она не отскочила резко вниз и не разбилась. Пластик хоть и прочный, но как минимум оставить на нем царапины от падения возможно. Далее мы видим снова эти клипсы, которые начинают греметь со временем. И как я показывал в предыдущем видео, когда мы говорили про накладки на передние и задние стойки, их посадочные места нужно укрепить. Берем любой антискрипный материал и нарезаем вот такие квадратики. Затем клеим их на посадочные места. После чего плотно сажаем все клипсы на место. Следующим шагом я рекомендую проклеить саму обшивку любой виброизоляцией. Но всю поверхность клеить не надо, это не даст большой эффективности, и сам виброизолирующий материал не стоит клеить толстым слоем, так как крышка багажника и так станет слишком тяжелой, и газовые упоры попросту могут ее не выдержать. Перед началом обезжириваем поверхность и нарезаем виброматериал вот такими полосками. Ну и клеим. Самое главное — это прикатать хорошо материал. Если он хорошо прикатается, то примет нужную форму и выдаст максимальную эффективность. Поверх можно накинуть бетопласт или шумоизоляцию, что я и сделал. Так обшивка плотно приляжет к кузову и не будет скрипеть. Кстати, при сборке я еще нарезал полоски антискрипа и наклеил все по периметру, где прилегает обшивка к кузову, чтобы также обезопасить себя от сверчков. А вот под боковые уплотнители я вырезал простую резину из старой камеры и крепко затянул. Поначалу они немножко будут выпирать, конечно, но ничего страшного, со временем они сами примут свою форму. Если вдруг обнаруживается, что присутствует какой-то стук в задней части автомобиля, то это вот эти газовые упоры соприкасаются с кузовом и издают такие звуки. Возможно, они ослабли и не держат, как в моем случае. Но у меня, скорее всего, сдох какой-то из них, потому что так-то они держат. Но все равно их нужно в круг обклеить любым материалом. У меня вот остался карпет, наверное, я и не проклею.
Благодаря таким нехитрым манипуляциям можно добиться комфорта и избавиться от неприятных звуков, доносящихся с задней части автомобиля. На сегодня у меня все. В следующем видео мы поговорим про шумоизоляцию автомобиля и займемся дверьми. Комментируем, ставим лайки. До новых встреч!